Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Александр Ролот. Исчезнувший император. Что ни говори, а годы берут свое. Начинаю впадать в детство. Слава богу, с памятью у меня все в порядке. Но если много лет назад, пребывая в детсаде номер 44, я всячески игнорировал тихий час, то нынче стоит ярким днем взять в руки газету или книгу, и Морфей тут как тут. «Дед, опять на местных новостях уснул!» Это внук Тимофей бесцеремонно возвращает меня из сладкого царства в наш бренный мир. «Ты ведь про Византию все знаешь!» «Ну, допустим, далеко не...» Сонным голосом возражаю я. «Меня интересует только один, но конкретный вопрос. Куда подевался их последний император? Константин Палеолог. Доклад горит по поздней Византии, к завтрашнему дню». Я уже прогнал сон, поднялся с любимого дивана и делаю шаг в сторону книжной полки. Твой предок, конечно, стар, но не настолько. Во времена этого самого Палеолога я не жил, поэтому... «Дед!» – бесцеремонно перебивает меня потомок. «Наши книжки я уже пересмотрел, в нете погуглил. И что ты сейчас хочешь сказать? Догадываюсь. Кто из нас двоих писатель? Вот и помоги мне выдать на уроке что-нибудь интересненькое». Я уже набрал в легкие воздуха, дабы прочесть от руку лекцию о том, что перебивать старших неприлично. Но в кабинет заглянула супруга, то бишь любимая бабушка Тимофея. «Мужчины, марш на кухню, чай стынет. И, кстати, мне тоже не безразлична судьба последнего византийского владыки». Две пары родных глаз синхронно оторвали взгляды от чашек и уставились на меня, безмолвно требуя ответа на вопрос: куда же подевался последний палеолог? Мне, как и ему, пути к отступлению не было, а посему я открыл заранее принесенную папку и начал читать вслух наброски будущей повести. Император стоял у окна и смотрел на заброшенный сад. Слуги, следившие за ним, давно разбежались, но природа брала свое. Молоденькие листья на деревьях уже вовсю шелестели на весеннем ветру. Первые цветы кивали головками, как бы приветствуя правителя. Этим созданием Божьим неведомо, что от могущественной империи, берущей начало от шотландских гор и раскинувшейся до самой Палестины, нынче остался только этот город. Колыбель новой цивилизации, детище равноапостольного Константина Великого, может исчезнуть под натиском орд турок-османов. Властелин громко хлопнул в ладоши, велел вошедшему слуге позвать командующего обороной города. «Подмога прибыла?» «Сколько?» Император, не мигая, смотрел на украшенный драгоценными камнями эфес сабли воеводы.
мой повелитель, добрались к нам воины из Шотландии и Генуи, отряд из Венеции, а также люди из Германии, Франции, общей численностью около 7000. Император помрачнел. Вчера лазутчики доложили о том, что султан Мехмед II привел под стены Константинополя войско, состоящее из 150 000 человек. Хорошо, хоть Светлую Пасху успели достойно отпраздновать. Еле слышно молвил Константин. Стражник приложил руку к уху, стараясь расслышать каждое слово повелителя. Без уверенности в голосе произнес: «Мы ведь разбили передовые отряды османов. Аккурат после праздников. С Божьей помощью отобьемся от всего войска». На 5-й день турки пошли на штурм. Артиллерия разрушила часть стены. Однако ночью горожане смогли восстановить ее. Неделю спустя враги прикатили тяжелые пушки. Стреляли эти монстры редко, ибо каждый их залп требовал большой подготовки. Но разрушение от их ядер в одночасье заделать было уже невозможно. К тому же грохот от пушек стоял такой, что горожане в панике покидали свои дома. Со всех ног бежали к храму. Молились неистово: «Господи, за что? Или мы ослушались воли Твоей? Дай знак. Настал день суда за грехи константинопольцев». «А что же царь? То есть я хотела сказать император?» Прервала мой монолог супруга, подливая в цветастую пиалу ароматного чая. Палеолог распорядился беспрестанно звонить во все колокола, дабы хоть как-то заглушить грохот пушек. Сутки напролет над великим городом звучал малиновый звон сотен больших и малых колоколов, изредка прерываемый ревом мощных вражеских орудий. Горожане спускали со стен тюки с кожей и шерстью, пытаясь столь нехитрым способом как-то смягчать удары ядер. Проку было немного. По ночам, когда обстрелы стихали, стар и млад, чем могли, заделывали трещины в крепостной стене, кидали туда камни, землю и спиленные стволы деревьев. Неудачи огромной армии привели Мехмеда в ярость. Он отдал приказ войскам с потерями не считаться и более не отступать, ибо покинувших поле боя будут встречать только палачи великого султана. Ранним утром измученных горожан разбудил грохот. На этот раз били не орудия, а тысячи труб и барабанов. Византийцы из последних сил взобрались на стены и обрушили на лавину неприятелей огонь из пушек и пищалей. Трупы убитых захватчиков заполнили крепостной ров. Но атака не захлебнулась, а переросла в рукопашный бой. Внук, словно на уроке, тянул руку, размахивая ею от нетерпения. «Дед, скажи, выстояли наши? То есть я хотел сказать христиане?» В этот день, да, смогли ценой невероятных усилий сбросить османов с крепостной стены. Потери врагов были ужасны. Без передышки на новую атаку они не решились, перешли к осаде. И эта тактика имела успех. В
Константинополе начался голод. Император распорядился создать специальный фонд для закупки продовольствия. Деньги давали высокопоставленные сановники, простые люди и, конечно же, храмы. Императору не раз намекали на необходимость эвакуации. Народ считал, что Константин обязан покинуть столицу, добраться до христианских стран и просить у них помощи. Но властелин оставался непреклонным. «У меня с византийцами единая судьба, а другой я и слышать не желаю». В одну из последних ночей мая неприятельский лагерь ожил. Тысячи турок бросились к стенам измученного Константинополя. Начался ливень, но османы его не замечали, подгоняемые грохотом своих барабанов. Упорно лезли вверх. Горожане и молящиеся в храме Святой Софии в едином порыве бросились на помощь защитникам. Воюющие стороны закидывали друг друга тучами стрел, метали копья. Мехмед отправил в бой лучших воинов – башибузуков. За спинами атакующих выстроил отряды янычар. Те своими кривыми мечами гнали вперед отстающих и нерешительных. Турецкое ядро пробило широкую брешь в стене. В нее устремились озверевшие от постоянных неудач враги. Но конница Константина смогла уничтожить всех до одного. Византийцы решили, что штурм захлебнется. И это стало их роковой ошибкой. У завоевателей еще был резерв – янычары. Вероятно, что защитники города смогли бы отбить их атаку. Но на этот раз высшие силы отвернулись от них. В башне крепости имелась скрытая дверь для вылазок из города. Неведомо почему, но она оказалась не запертой. Туда просочились вражеские воины. Султан, наблюдавший за боем, приказал послать им значительное подкрепление. Спустя некоторое время над одной из башен взвился турецкий флаг. Сотни охрипших глоток в едином порыве заорали: «Город взят!» И с утроенной энергией рванулись вперед. Константин, видя это, сбросив с себя царское одеяние, примкнул к простым защитникам крепостных стен, крикнув напоследок: «Город не захватят, пока жив я!» Более императора не видел никто. Ни среди живых, ни среди мертвых. Я перевернул исписанный листок и закрыл папку. «Дед, а враги его не разыскивали? Просто вошли в город и все?» Султан не входил в побежденный Константинополь до самого вечера. Ждал, пока ему привезут тело поверженного императора. Не дождался. Одни летописцы утверждали, что было найдено тело, на латах которого просматривался окровавленный герб палеологов. Другие писали, что раненый царь приказал умертвить себя, и просьба была исполнена. Увы, за давностью лет мы эту тайну теперь не разгадаем. А нам учительница рассказывала, что племянница императора Софья после падения Константинополя смогла добраться до Рима и затем стала женой русского царя Ивана III. Привезла на Русь богатое приданое: византийский костяной трон, старинные христианские иконы, а также уникальную библиотеку. Ее потом еще назовут в честь Ивана Грозного.
и будут искать до сих пор. Так и было. Но понимаешь, внук, как говорится в одном известном телесериале, это уже совсем другая история. Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.